С понедельника по пятницу в 8:35 и 18:30. С вами Радио Крым Реалии. Слушайте нас на средних волнах на частоте 549 кГц. Свежие новости, важные события, мнения экспертов. Все это в нашем эфире. Радио Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Доброе утро, полуостров. С вами самое крымское радио из Киева. Крым Реалии. У микрофона я, Усман Пашаев. Встречаемся, как обычно, на средних волнах на частоте 549 кГц или на сайте Крым Реалии. Тема дня. С утра говорим о том, как на полуострове отметили мусульманский праздник Хадырлес, и о том, как жители под контролем местных властей готовятся к 9 мая и Дню памяти жертв депортации крымско-татарского народа. Для начала послушаем сюжет об атмосфере, царящей на Хадырлесе в этом году. Репортаж. Духовой оркестр, советские песни, флаги России и СССР. С такими атрибутами крымчане проводят майские праздники и уже готовятся ко Дню Победы. На традиционной маевке сенатор от Крыма Ольга Кавитиди читает ветеранам клятву партизан. Эти слова, они очень актуальны для нас, тех, кто живет сегодня. Я клянусь до последнего дыхания быть верным своей родине, не выпускать из рук оружие, пока последний фашистский захватчик не будет уничтожен на земле моих предков и отцов. На празднике Хадырлес та же Кавитиди со сцены раздает военные пилотки. Подходите, у девочек закреплено на шпилечках. Позже сама, облачившись в пилотку с красной звездой, опять преподносит урок патриотизма. Только гордая смелость их поселилась в сердцах живых. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Власти полуострова не нарадуются череде весенних праздников, говорит спикер подконтрольного Кремлю Крымского парламента Владимир Константинов. Весна – это обновление, в первую очередь, нравственное, духовное, материальное. Крым живет в преддверии хороших событий. Мы вернулись на родину, и именно с Россией мы связываем самые лучшие и самые светлые ожидания. В социальной сети опубликован документ, по которому российские власти заставляли бюджетников и школьников прийти на Хадырлес. Ранее представители Меджлиса крымско-татарского народа заявили, что отказываются принимать участие в торжествах, организованных российскими властями. 2 года подряд российские власти полуострова запрещают крымским татарам проводить митинг в память о жертвах депортации. 18 мая – самая важная дата для каждого крымского татарина, говорит зампредседателя Меджлиса Ильми Умеров. Можно сказать, святой день. Мы никогда этим днем не спекулировали, отдавали дань уважения борцам за права крымско-татарского народа. Митинг как бы был центральным мероприятием. С 2014 года День памяти жертв депортации проводят по всей Украине. В этом году траурные мероприятия пройдут и в Геническом районе Херсонской области, неподалеку от административной границы с полуостровом. Оксана Давыдова для Крым Реалии. Репортаж. Это радио Крым Реалии. Звоните нам по бесплатному номеру телефона 8 800 10 06 926. Повторяю его 8 800 10 06 926. Пишите нам в Твиттере, предлагайте свои темы программ. Заходите на сайт Крым Реалии, читайте наши материалы и смотрите прямые видеотрансляции эфиров. А на тему «Майский полуостров. Массовая акция в Крыму» мы говорим с главой крымского отделения партии коммунисты России Леонидом Гращем. Доброе утро, Леонид Иванович. Я вас приветствую, Осман. Май – традиционное время массовых акций в Крыму, и вот 2 из них уже прошли. 1 мая и Хадырлес. Вам понравились, как их провели власти? Мы должны исходить из того, что крымская душа в широком, глубоком смысле слова изранена, она противоречива, и она сегодня как никогда близка к тому, чтобы кровоточение в ней произошло в этой душе. Поэтому как никогда нужно быть с опытом десятилетий прошлых и так далее, и своего постижения всех этих проблем, могу твердо сказать, что мы должны только быть сегодня на принципах толерантности, на принципах уважения, на принципах познания культуры и так далее. Все то, что происходит в майские дни,
вот этого периода до 18 числа это будет. Это история Крыма, это история той души, которая обиженная, которую притесняли, которая несправедливо под общую метелку, как говорится, вместе с героями, вместе с теми, кто заслуживал иного отношения, что называется, провели. Но весь вопрос в том, я вот только сейчас слушал в вашем эфире, что некий Константинов такие слова произносит, как нравственность, мораль и так далее. Но не может аморальщик, не может тот, кто обманывал и обманывает и крымчан, и украинцев, и в офшорке свой человек и так далее, не имеет права вообще произносить такие слова. И то, что, скажем, 1 мая проходили в разных местах первомайские митинги и пикеты, мы, например, отдельно всегда, потому что мы не можем идти по проспекту Кирова вслед за партией, которая взяла себе сегодня бренд «Единая Россия» или партия вчера Януковича, или по-другому партия бандитов, олигархов, представителей донецких, как говорится, кругов. Мы не можем рядом с ними даже вообще стоять, потому что это за солидарность, что это за праздник, когда идет вор-бандит, идет во главе колонны и говорит о том, что народ, я тебя люблю. Или, скажем, мы на этот 1 май те предприятия, а их там и крымские татары работают, и все, скажем, и Крым-хлеб, и Крым-автотранс, и Крым-потребсоюз, и Бахчисарайское райпо собрались все на митинг и объявили о создании Крымского антикоррупционного фронта. Леонид Иванович, я вас чуть-чуть прерву. Все-таки верну вас вот к последнему Хадырлезу, да, который был и в украинское время, и собирал массу людей. Он не был закрытым крымско-татарским праздником. На него приезжали, я сам видел 2 из них, туристы, которые приезжали из России, из-за рубежа, русские, украинцы. Все, этот праздник очень открытый, он достаточно светский. Все-таки вот как вам его последнее проведение? Вот буквально... Там позавчера это было, 3 мая, если вы видели, власти местные объявили о 50 тысячах. То, что мы видели съемки там с дрона, говорит, что завышено вроде бы минимум в 10 раз это число. Вам как это проведение? Под полностью сценарий власти для этого праздника? Осман, я с вами абсолютно согласен, что это чистый, добрый праздник земли, праздник тех людей, которые намерен созидать и так далее. И то, что до 2014 года крымские татары в открытую его проводили, праздновали и так далее, готовились к великим сражениям на полях, в данном случае выращивания урожая и так далее, оно не вызывало никакого противодействия, оно вызывало нормальное отношение у людей. А вот сейчас, когда разделили опять сами же крымские татары, в данном случае не лучшего образца, опять разделили народ, как говорится, на несколько частей, опять начинает админресурс... А можно сразу уточнить, а можно поименно, кого вы считаете не лучшей частью крымско-татарского народа, который разделил крымских татар? Поименно можете назвать? А вот всякие Бельбеки, там Ильясовы и все прочие. Поэтому они-то в руках орудия, в руках сегодня власти. А власть она, во-первых, у нас не просто, скажем, власть как никчемных людей, что в профессиональном смысле абсолютно точно, но власть она воровская, власть она наша сегодняшняя крымская, которая проросла, и связи сегодня видны и с башмаками, и это как группировка крымская, и с этим. Спасибо. Оставайтесь, Леонид Иванович, с нами на линии. Мы продолжим дальше. Просто к нам подключился крымский политолог Александр Стариш. Доброе утро, Александр. Доброе. Александр,
На ваш взгляд, как политологу, зачем власти было, крымской нынешней оккупационной власти, завышать в 10 раз число участников Хадерлеза, и зачем было проводить его по такому сценарию с пилотками и этими всеми весьма бессмысленными заявлениями, как для этого праздника традиционного крымско-татарского и светского? Философия русского мира базируется прежде всего на различных мифах и, естественно, проведение в данном случае национального праздника крымско-татарских народов. Это попытка, так сказать, хотя бы на уровне картинки для телевидения, так как основная масса населения живет благодаря не интернету и свободному доступу к средствам массовой коммуникации, а к государственному телевидению, показать, так сказать, естественное вхождение крымских татар в эти новые реалии, в которых Крым оказался после оккупации 2014 года. Тогда сразу вопрос, почему тогда, когда касается 18 мая, власть не пытается по такому же сценарию пойти? Просто митинг приватизировать, сделать подконтрольный митинг с подконтрольными участниками и выступающими с трибуны. А почему все-таки от 18 мая отказываются полностью? А здесь власть, до сих пор не признавшая свое преступление против народа, волей-неволей вынуждена пытаться хотя бы возглавить подобного рода уже практически исключительно этнические праздники. В данном случае даже какой праздник, беда народа, даже вот в этот день пытается власть все равно возглавить ситуацию для того, чтобы показать, старую добрую, я думаю, вы помните, народ и партия едины, клич коммунистической партии, вот показать единство народа, то есть все довольны, все смеются, жить стало веселее, только из этих соображений. Я наблюдал за ситуацией не только же в Крыму, а мне было интересно, как проходит 1 мая в России, и, скажем, той же демократической оппозиции в том же Петербурге, где были разрешены массовые акции, и ее участников задерживали прямо во время акции. То есть даже в те массовые акции, которые разрешены российскими властями, в них разрешают принимать участие только тем, кому доверяют, или как вообще, что с массовыми акциями в России происходит, и в частности в Крыму? Так вот, дуализм ситуации в том и состоит. С одной стороны, есть желание власти возглавить процесс, а с другой стороны, когда нет такого же духа и желания у народа, у общественности, складывается та ситуация, которую вы описываете, в том числе и в Санкт-Петербурге и в Крыму в целом. То есть, с одной стороны, власть вынуждена идти, так сказать, навстречу народу, а с другой стороны, страх, боязнь этого самого народа вынуждает ее возглавлять, пытаться возглавить любые процессы, которые носят массовый характер. То есть, это наш совковый менталитет. В России, к сожалению, он сохраняется в полном виде до сих пор. Соответственно, любое мероприятие только под эгидой, под флажками власти или партии власти. И вот у моего редактора прям появился вопрос, Александр, к вам. Насколько быстро, на ваш взгляд, это дойдет до северокорейского сценария, когда на массовых акциях надо будет торжественно плакать или смеяться по требованию властей? При всех раскладах, я думаю, что до северокорейского варианта в России ситуация не дойдет. Они ее пытаются продавить через такие очаги, которые сами же и создали, как сегодня в Крыму, но до северокорейского варианта, повторяю, не дойдет. Там уже нет массового психоза. Да, есть еще высокий процент совков, это людей, обремененных имперским мышлением при наличии рабской психологии, но до такой массовости не дойдет. Массовость закончилась в 1992 году, и это уже однозначно. То, что выходили на мероприятия, скажем, когда выборы в России были в 2011 году, до сих пор идут судебные дела в России по майским мероприятиям, когда народ не боялся власти. А сегодня, когда создана Нацгвардия, которой разрешено стрелять даже в толпе на поражение, это скорее вызывает внутренний страх. Да, люди могут под давлением власти, особенно те, кто работает на госпредприятиях, поехать на разные такие события, которые организует сама же власть. Но это не значит, что они разделяют эту позицию, эту политику власти. До оккупации Крыма рейтинг Путина был буквально едва ли за десяток процентов зашкаливал. А сейчас этот самый совкизм был поднят в сознании масс благодаря телевидению. Его рейтинг вырос. Но этот рейтинг ситуативный, и он естественно дутый. Если провести реальный соцопрос, которые в России, по большому счету, по понятным причинам не проводятся, то его рейтинг на сегодня едва ли достигает трети тех, кто принимает участие в подобных... Уже были последние исследования Левада-центра, в котором, во всяком случае, это не рейтинг поддержки Путина, но на него возлагают ответственность и за коррупцию в стране более 50% россиян. И это российские исследования. Так
вот это скорее антирейтинг. В этом же все и дело. То есть народ начинает осознавать, что на самом деле ему просто, что называется, замыливают очи для того, чтобы отвлечь от реальных проблем, перед которыми сегодня стоит Россия, с которыми она столкнулась. Спасибо. Это был Александр Стариш, крымский политолог. А к нам подключился заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ильми Умеров, Меджлиса, который запрещен оккупационным судом, Верховным судом Крыма. Сабалар хайр, Ильми ага. Салям алейкум. Алейкум салям. На ваш взгляд, что будет с 18 мая в этом году? В каком формате власть его будет проводить? Или будет попытка вообще не упоминать этот день? Ну, я думаю, что попытки вообще не упоминать этот день не будет. В качестве примера можно привести попытку провести массовый Кадырлес. Это один из праздников крымских татар, который, в общем-то, не получился, несмотря на очень большой объем проделанной работы. Обязаловку под карандаш приводили всех бюджетников, госслужащих, студентов, школьников, бизнесменов там и так далее. И большого количества собрать все равно не удалось, но они об этом заявили. Ильмира, у меня вот вопрос такой, даже немножко внутри крымско-татарский. Если власть, она уже 2 года проводит такой Хадырлес, если еще несколько лет продлится он в таком формате, не будет ли у Хадырлеза вообще такой отрицательной коннотации в самом крымско-татарском народе? Я думаю, что когда оккупация закончится, все встанет на свои места, мы все свои праздники восстановим. Теперь, что касается 18 мая. 18 мая мы все время, вы знаете, проводили мероприятие, грандиозное мероприятие на центральной площади Симферополя. Сейчас установили пару лет назад памятный знак на станции Сирень Бахчисарайского района. И в этом месте хотят провести большое мероприятие типа митинга. Никаких работ, кроме немножко очистки этой территории и ограждения ее, пока там не сделали. Хотя обещали поставить какой-то вагон, который будет символизировать депортацию и так далее. Вот я вчера еще рядом проезжал, пока ничего нету. Наверное, проведут какие-то занятия в школе, где будет упоминаться о депортации, но упоминать они будут с точки зрения российской идеологии. Это, в общем-то, очень опасная тенденция, потому что в этой стране все через идеологию войны проходит. Мы уже как-то от этого начали отходить в последнее время. Сейчас мне очень жалко наших детей, которые остались в Крыму и учатся в школах, но это все нам придется исправлять. Саулмас, это был заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ильми Умеров, который спрогнозировал, как будет проходить 18 мая. У нас на линии глава крымского отделения партии коммунисты России Леонид Грач. Леонид Иванович, вот вы, когда были у власти, Меджлис всегда был вашим оппонентом, вы были оппонентом Меджлису, но Меджлис организовывал и 18 мая в те годы фактически. Как вы вот относитесь к запрету самого органа самоуправления крымских татар? Мы были с Меджлисом оппонентами в рамках допустимого, в рамках, во-первых, закона, в рамках морали. И, естественно, возвращаясь к 18 мая, имея в виду 1944 года, я хочу прямо сказать, что это особая, самая болезненная историческая страница не только крымской истории, а вообще в истории всей Великой Отечественной войны. Во-вторых, не так просто было все эмоции и нам, тем, кто, скажем, оппонировал Меджлису, и самому Меджлису удержать эти эмоции в рамках с точки зрения того, чтобы не проявились какие-то антигосударственные, антигражданские выходы. Я по-другому спрошу. Вы были председателем парламента Крыма и не только председателем парламента Крыма. Вас все эти годы митинг на центральной площади Ленина в Симферополе, он пугал ли, вызывал ли у вас какое-то отторжение, или какое восприятие у вас было почти 22 года? Нет, я вам прямо скажу, что митинг многотысячный, действительно, Ильми Умеров правильно сказал, что это масштабнейшее было в центре Симферополя на площади Ленина
действо, он не пугал нас, он как набат призывал возвратиться к истории, чтобы эта история в худшем смысле не повторилась и так далее. И где-то иногда и, собственно говоря, если так честно быть до конца, и зависть брала, что крымско-татарский народ такой дружный, объединившийся, выходит, заявляет и о своих правах, заявляет о преемственности, потому что уже выходили не только участники, их, к сожалению, мало осталось, самой депортации, а выходили уже те дети, внуки, правнуки и так далее. И это показало, насколько эта боль пронизывает все поколения. Поэтому 18 мая, если бы что-то у Аксенова там говорили было нормальное и в этой власти, а Москва вообще внимательно посмотрела не через призму Аксенова, а через призму хрупкого межнационального, межконфессионального мира, который в Крыму еще сохраняется, тогда надо было бы сказать: пожалуйста, вы хотите провести на площади Ленина 18 мая, мы понимаем, что это за дата, насколько она важна для вас и так далее. Проводите. Да, соблюдайте законы, да, никаких террористических актов и все прочее, прочее. Вот так надо подходить. А запретом, силой еще никто ни одну проблему не решил. Спасибо, Леонид Иванович. Наша программа подошла к концу. Леонид Иванович Грач, который считает, что Москва просто не понимает о ситуации в Крыму. Если вы что-то упустили, читайте, слушайте Крым Реалии на нашем сайте, заглядывайте в наш Facebook, ВКонтакте, Одноклассники, пишите нам в Твиттере, а мы продолжим через 10 секунд. Это радио Крым Реалии. Слушайте вечернюю программу с Павлом Казариным в 18:30.